В Юго-Остинском государственном университете состоялась презентация книги «Сказания о нартах. Древние мифы и легенды осетин» на английском языке «Tales of the Narts, Ancient Myths and Legends of the Ossetians». Книга вышла в свет в издательстве одного из самых престижных вузов мира – Принстонском университете. Его переводчиком является известный английский поэт Уолтер Мэй. Опубликован он под редакцией известного лингвиста и мифолога Джона Колорусса из Канадского университета Макмастера и североостинского филолога и антрополога, старшего научного сотрудника Владикавказского научного центра Тамерлана Салбиева. В основу книги лег сводный текст остинского эпоса, изданный еще в 1946 году. На презентации, организованной заведующим кафедрой остинского языка и общего языкознания ЮОГУ Юрием Дицойте, присутствовали ректор ЮОГУ Вадим Тедеев, редактор книги Тамерлан Салбиев, профессорско-преподавательский состав и студенты университета, сотрудники Юго-Остинского научно-исследовательского института, представители республиканских СМИ. Вступительным словом мероприятие открыл Юрий Дицойте, который является автором рецензии англоязычного издания Остинской Нартиады. İran, nartı, kaççıtı, ımbırtın. Uyyu, yığav kıtta, mahan ne kulturun şardı, ومن ما ماخن نه خزنات نه نمود وار نه مورون خزنات کوی کوکنه مچه وچگر نارت کارچه فاسما که برم آخن بیره نرازم و دونه یو نارت کارچه ترم من همست ایران و ورس و آمریکا اما ما خنثت کنجستم بودم کوی نه نخواست سیراب سرو که زخم اول آمریکا زدم چیراش نارت کارچه بشه راه وی آشیا بود دو زن زنجان شمن کام تخیل ما خدمون خزنه و فلوات خیلی رمت آبخازا بنا آتیگا بیرسی نارت کارچه آبخازا بدیگا بیرسی من اوش پرینستون راه داده راش دیس دوامین دکتری ماست ما خیلی بیره هسته حالا من همه تکش راه دو کوی کنم و یه خیلی در راج باشه تریس کدودی مشهودی مشهد من وستیس یو دستم از سجاد من وی خیلی ارنخواست کنجلیس بل ورده ماخنا من هانیس نیرسن ماخن اینر بازه بسکولن در من افند خوزه زونم نیرکت در آرکنم بلیر سالبیت آزمیجی فرد تامرلان وی خواهد رایستا یا تلماش رداکتی کننه آمریسا بزاج دستمو ایران بزاج در کسر نقوید در خوزونه اما خواهد رایستا یا تکست اسراست کننه خودتاجه فیب باید تا آزان خودتاجه اما شدری در رداکتی کنم مقادیس نمیجی فستی رداکتر جون کلابوسو آبخازا گمادیگا برسی چی را وقتا انگلیسا بزاگلوی اما وقتی کلابوسو در باخر کلیس هاشون بردون کنم جوی در بارسته کتا و من هادون انسا والتر میر را تلماش کتا و یا فت جاب تلماش راشدیس ایسا هم ارگلازو نارتامون دخویه مجموع یه خیراش بیسته یه ورده مخن نون یونیورسیت رازداری کوسه دانگیسات کافیدانه کوسه جیوتزما سیستا ایران آریگینال تسن سفارس مرو برتا کمچنی خست کتا شدر تکست اودول یخد راتال ماش کتا کم ایران روزاگه انگلیسا روزاگه اما مثلا سالستا فیل پایینکتا موشه فیل پایینکتا یو ردته تا باراس کتا مرد آمرلانشو کست کتا وی در روش کست با کتا من هم دومی افدماز چی را شد روش را واقع ما خنبی ایت در بخصیز گون کتا بود و من مخ فندش همه کد آدم آفتنانون آی کسا نقن دونه اما کد آدم آفتنانون ما خنای کس بیس کد زغم خشت قباطا تنم شاسی سو مری آلیمپیون قصدت چیمپیون تنم شاسی سو مری پیرش همه دفته او من اصلا یه در کسر ارنج که بستو نخم چیزونه راستو چیزونه نزونه تو پراتسنتم گسته آدم سخدک شاسستو من گس کرد ایران آدم انا قندونه فکر جا بودم تافسنج آلیمپیون چیمپیون آلیمپیون قصدت چیمپیون من اصلا اوی در راه بسید من هفت دارم فلا باخ مرمست خشت قباطت تمه آلیمپیون چیمپیون تنه باخ مماییس مونو اود وارمون خزنات بده مماخ فندش همه اوش خزناتی من نقندونی بازون کرد اما نازو باید که نروم در تلماش شدست خزر نکرد
ورسا بالضبط مثلا بيرخات كروتا مشروط وي يرسا جميل الرايدة ورسا بالضبط بيرخات تماما هاشر رواق دوم كشال مرقات جستم ودما جبير رواق دوم يسناك الفجر نيمسا بالضبط راشد است فرانسوزا بالضبط دونيزيلي تاكورس تاو ماشي دونيزيل سيرون وصل يكون كما فرانسوزا بالضبط تاو مشروط Niemcy zabrali rafta sipota i uzvidare konku Maglione zabrali Niemcy rafta mashkuta. Italia zabrali udore Francuza zabrali rafta mashkuta. Georgia zabrali Slovaka zabrali Anglisa zabrali der وديس خيشان رافta فلا من هنر نکنه کدراشدیس امبرکن افتا نیکو میراث. جا خاطرش دستی اون کجا انگلیسا zabrali افتا اخس امبرکن. Maar we dus hoe veel orfkennen niet meer te Редактор книги Тамерлан Салбиев рассказывал о том, что текст Уолтера Мэя был подготовлен еще в 80-е годы и периодически делались попытки его опубликовать. Значит, в чем моя стояла задача? Был текст Уолтера Мэя, подготовленный в 80-е годы. 80-е. И делались периодически попытки его опубликовать. Но поскольку Уолтер Мэй переводил эпос с русского языка, то естественно, что всякое солидное издательство обратило на это внимание. И я был, наверное, в числе первых редакторов, который прочел текст, и, естественно, там были потери. Он не мог знать особенности остинской обрядности, и поэтому там, где было описание Кабиса Шатана, да, урыжма тут на артистичном в той второй штуке. Он это понял как вот такую кладовую рачительной хозяйки европейского образца. И чтобы сделать образы более яркими, он написал, что колбасы свешивались, sausages, any from the cellar, что стояли кувшины с вином. Ближе к европейской традиции. При этом чувствовалось искреннее увлечение Уолтера Мэя содержанием эпопеи. Например, гимн о том, как возникло пиво, Шаупагана Кутважении, он именно в поэтической форме передал. Более того, он от своего имени написал поэтическую эпитафию на автор. То есть настолько близко к сердцу он принял все, что было в тексте. И вот уже в таком виде начали делать попытки найти издателя за рубежом. Это один из уроков, который следует извлечь вот из этого издания, что время, когда были на Западе ученые, искренне увлеченные остинской традицией, остинским языком, остинской обрядностью, это время прошло. Ни Жоржа де Мезиля, ни Гарольда Бейли и вот именно фигур вот такого масштаба на Западе сейчас нет. И, соответственно, и понимание, и представление о нашей традиции, оно во многом изменилось. И оно не могло не попасть под влияние как бы господствующих политических современных тенденций. И то, что Принстонский университет вот в течение 20 лет отказывался публиковать этот текст, да, изначально была сделана попытка, и они сказали, что
адыгских нартов достаточно. И вот совершенно неожиданно сами выступили с этой инициативой. Это говорит о том, что Осетия как бы вновь появилась на культурной карте мира. А я думаю, что вот в силу тех политических событий, которые произошли, и даже косвенно, мне кажется, что сыграла роль признания независимости Южной Осетии. Знаменательно, что этот перевод появился в год, когда отмечают 70-летие выхода сводной версии нартовских сказаний. Своими впечатлениями о презентуемом издании поделилась доцент кафедры русского языка Джульетта Устаева. Эта книга долго шла к англоязычному читателю. Я не могу сказать, что все англичане сейчас бегают и ищут эту книгу, но хотя бы люди, которые занимаются кавказской культурой, этнографией, может быть, слависты, которые тоже известны, которым эта книга, если будут ее читать. И, простите, у меня в заметке было одно в одно записано словосочетание, что выпуск этой книги еще один шаг на пути включения осетинского народа и нашего богатства в контекст мировой культуры. Каюсь, я бы вас записала. И мне очень приятно, что вы совпали в этом мнении, и я абсолютно уверена, что мы не ошибаемся. Конечно, издание книг предшествовало драматической культурой, я тоже это замечание себе сделала, драматическая история, потому что мы считаем, что не все из себя, что не сами всех кавказских народов. И в условиях современной свистопляски о том, кто мы, аланы или примкнувшие к ним, души шумят, там все остальные. И очень приятно, что вышла книга, которая лишний раз доказывает сугубо индоевропейские, а именно ирано-аланские корни этого замечательного эпоса, который известен всем, который знают многие. Юрий Альбертович перечислил переводы на итальянский. Я думаю, что французские ближе к аутентичности, потому что они с источника переводили. Когда перевод с языка посредника, то, конечно, большие потери. Вызывает даже смех. Ну, при всей любви к осетинам, я говорила тоже с Операми, он был замечательно обаятельный человек, любил нас искренне, и в самые тяжелые годы здесь бывал. Мы знаем о том, как русские дети культуры любили, любят русские. У нас у всех дома, наверное, большинство книга, которую Юрий Кивнев делал в Скинвале, сидя здесь, на улице Сталина. Я немножко его ребенка видела и даже не подозревала, что он переводит ангельский эпос. И в 1957 году он издал перевод авторского эпоса именно с юго-осетинского варианта. Это очень важно. И сейчас вот книга вышла, к сожалению, конечно, через русское языковое посредничество, но все равно это замечательно. Еще скажу, что мне в этой книге понравилось, это четкая структурализация. Четкая по циклам, по названиям, по каким-то определенным тематическим блокам. И для англоязычного или вообще чужого читателя это будет легче воспринимать, чем то, какие канонические некоторые. Высокую научную значимость книги Уолтера Мэя подчеркнула также профессор кафедры осетинского языка и общего языкознания Зоя Битарти. Azon gözüstü örmest hükümetin kudretli mene, fele İran'dan kayıst nüshost, İran'dan kayıst hıksarcı, İran'dan kayıst namışcı, ama İran'dan kayıst tuhme özürtler, etc. Merfelli kendini afkazağın, İran'dan ahır mederiste özürtsetti. Neme fendi men hazretimi persakodu bakan, فلا أعطوا نفسي بدماء ونسيت
mochten. With this respect, kroirestest mochen nochorte, abon wedune birete korsiteste mane mechadegler. Feszívett a napodi kellői, hasonló te juger dorien sounds, vagy mochterőről mondattál. Kejder szakadba kezdte oda a boma bajnófa. Jungjögei kezdenek Österbuzner zerontal naozdagen, zitőleg bőhedek, hogy zaktoftálai böntonózak dernek, umenem mochjódemöztem, ültogészlegeztem, Jafam österlekot kejkene, iron humanitarien, újú tegetszegeddel arkaninat, öster arkaninat. Amely az meder, rakalmazgutta, csüngé fonetike, omaisztorú fonetike ironozadzsene, új derú díszszagyuköz. Eme díszszagy arkemenka, arkamszerge. Ittek zergiagei, de ralfekeni nöcsder jelen, eme amaron, kad segítem mocon viszont. Mert akkor bezökölj. Men naftekesma amaron kan mazkur sayit, amem duniye kabazum yavaitime, Shakespeare otsvestek atterna. Заведующая кафедрой английского языка доцент Мира Цхавребова и старший преподаватель кафедры английского языка Зина Валиева также выразили слова благодарности автору, редакторам и рецензенту книги. Пора заявить во весь голос о том, кто вы есть. И заявить об этом нужно, не избивая себя в груди и воздавая, так сказать, бокал с вином или с руком там куда-нибудь. Нам нужно выходить в мир, популяризируя нашу культуру. Все, от танца до кухни домашней, до пива. То есть тот вклад, который наши предки сделали в европейскую цивилизацию, он должен быть озвучен, оформлен, переведен на хороший английский язык и запущен в интернет. А дальше, как Бог даст, мох на них сложно. И нам есть о чем говорить. А что касается трансляции этого всего в межпространство, международное, наша кафедра и кафедра иностранных языков охотно примет участие. Спасибо за внимание. Присутствующие задавали вопросы редактору издания, бурно обсуждали содержание книги, которая пока, к сожалению, в Осетии представлена в одном единственном экземпляре. Но, как заверил сотрудников университета ректор ЮОГУ Вадим Тедеев, книга будет приобретена в необходимом для работы кафедр количестве. В свою очередь, Вадим Тедеев выразил слова благодарности Тамерлану Салбиеву и Юрию Дицойте за организацию и проведение презентации такого важного издания. بدل مختار خصوص جسم الله تطجع الله تجيله وين قلنا شيء أخر بر بيبليا شيء كونستитуция وشيء كديران ده يعني بيبليا ده ما يكون صدق روف كده دارت كاتشة ما يمكن أخر بزاف وقت مجرور من خاصة دارت شما فند في تجار ده زادن من أمريكا استثمر ما أمريكا ده كده زد تازه بود که نمی‌راجع باز آمریکا در نورتیکا چت ایران آدم استاد کیو ما ایران آدم هیستوریا کیو همی اما ریرش دون تاشه شکات پاسخ دون وجدان متراجعه اما بیره تسخیر نمایش نورتیکا چت ویروسنا اما مناش میشه نگران وچگن باشه Discutul privergeniste. Nu mă găsime. Așa asta nu. Nici o jugenist, nu te căcită, moh de pusăstă, nerke de pusăstă, nu te căcită, irate pus. Acum e în gazul de la. من فند رار فکنم نه رکتورات کشتندر سرمایه‌گذاری کو باشکن مناشکت تا سرازم زرگه. یوسی بود قدرت کرد کو کوتاهی تافتم
wie pode zachta da forza khay bashad takan nakhay akhir bige avaska shuri sadanjsta. Uite khay buzne ma abonam kestu na forska uite khay der buzne.